Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Путін втратив форму і не мав, що відповісти достатньо потужно на запитання про використання західної зброї по території Росії. Пише журналіст Цаплієнко. Джерела стверджує, що на зустрічі був двійник. Він сказав на своїй прес-конференції, що якщо хтось вважає за можливе постачати таку зброю в зону бойових дій, то Росія може вживати якихось асиметричних заходів в інших регіонах світу, дає незрозумілі чутливі цілі. Ми над цим подумаємо. Сказав Путіна Захід за його твердженнями. Війну проти НАСА. Ти сам цю війну розпочав, розуміє, Джерела стверджують, що після прямої лінії двійника Путіна забрала швидка і хорона, підняла температуру, оніміла права в нога, знову заустрення хвороби потрушев постарався аби це всім розпочати війна в Кремлі триває і далі Патрушев поки воде. Тепер що пишуть анонімні джерела в РФ. Пока український генерал посіщав вчора самую гарячу точку на фронті, за которой уже кілька місяців ведуться ожесточайшие бої, Вручав наград воїнам войнам президент России. Путин принял участие в прямой линии и церемонии вручения Негодяем и прохиндяям высших государственных наград Российской Федерации, проходившей в теплом, светлом и в целом безопасном Екатеринском зале Кремля пишет телеграм-канал Генерал СВР. Писали, как обычно, в 5 утра, но выдают за прямую трансляцию. Единственную опасность во время вручения наград представлял сам Путин, так как уже накануне у него появились явные симптомы ОРВИ, возможно, крипы, такие как озноб боли в голове и суставах, повесилась температура и появился сок но президент предпочел блокировать симптомы лекарственными средствами и все же провел церемонию. Вообще сейчас Путину болеть нельзя категорически, коррекция уже утвержденных планов вызовет лишние вопросы. И кривотолки а канун Нового года – это президенту ни к чему. Так что Маргарите Симонян, которая вчера уткнулась носом президентского уха, нашептывали клаузы в Рио, главаря ЛНР Леониду Пасечнику и в Рио, главаря ДНР Денису Пушелину, которые удостоились высшей аудиенции. стоят напрячься, группа и это не шутки, остается, конечно, интрига, зная счастную симпатию спикера Госдумы Вячеслава Володина к Денису Пушилину, которого Володин ласково называет «пухляшком». Не заразит ли Пушилин, председателя Нижней Палаты Федерального Собрания, сегодня у Путина важное мероприятие – расширенное заседание коллегии Министерства обороны РФ, отметить участие практически невозможно, несмотря на бессмысленное время никаких действительно важных решений по результатам коллегии не планируется, а о стокладе Путин ознакомлен сильно заранее. Все же президент должен вести заседание. Вот и приходится больного Путина таскать по плановым мероприятиям. Похоже, действительно Лукашенко не врал, что у него грипп, когда пытался соврать визит Путина в Республику Беларусь. А редакция канала не несет ответственности за высловливание окремых политологов, политиков, экспертов и анонимных телеграм-каналов. Голова у каждого своя. Висновки каждый робить сам. До встречи, друзья. Ставьте вподобайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Переможемо разом.